すご,ごい。 На сцене! Вообще-то, Дон Педро, мне кажется, я с вами уже за все расплатила. Не знаю, Юлечка, ты меня с кем-то явно путаешь. Что, память отшибла? Я никогда не был Педро. Я всегда был добрым старым дядюшкой Симеоне. Дядюшка, простите тогда долг не раз, вы такой добрый. Никто ничего не простит. А нетушки-нетушки. А вотушки тебе. А там А капушки туда. Тяжеловато в креслице. Ну простите, то. Не знаю, не знаю, Юлечка. Мы ж тебя креативным директором зачет ТВ поставили. Благоделие перестреляли. Столько роликов тебе заказенные нас снимали. Получака потратили на тебя. Он Дон Радионы подтвердит. Родионы, да. Оборудование тебе закупили импортного, заграничного. Дон Леона не даст соврать. Леон, все подписал, все подписал. Написано, итальянским написано. Молоко. Полдня коров доили, а? Подарить надо было. Да некогда мне ваши контракты читать. Я к сессии готовлюсь. Учебники там зубрю. Неужели? А я-то думаю, далече ко мне дом декана заходил. Вообще обзаноси. Говорит, дабом у тебя не умеренно. А у, а у и налоги, ну, и статистика. Да зачем это вообще не проблема? Вон про тереха вас слыхали, что его в академии нет? Ну. ну так это моя работа. Как? Да легко, смотри. Как всегда, ждем твоих роликов. Доченька пришла моя, красавица, вся в маму. Как дела? Да нормально, папа. Как в академии? Ой, еще подожди, мне тут фравофотку фотку ВКонтакте откомитил. Ты в ВКонтакте, ты в Твиттере, ты в Фейсбуке, ты в Одноклассниках. Ты дура? В смысле? Нет меня в Одноклассниках, там одни старики. -а -а. Ой, ладно. А это ты кого с собой привела? Ой, это моя подружка Сю -сю моя И это что, вы так поговорили? Ой, да, мы идем в кино. Не знаю, доченька, ты как с этой Аленой связалась? очень сильно изменилась. Чё не так? Ты вообще ровно стоять можешь? Ладно, идите в кино. Чао, бомбина. Пока, папка. Убили всех моих людей. Всех моих людей. Не всех. Олимпия Олимпе орудует студенческая мафия, на преподавательском Олимпе тоже не все гладко. Шановные выкладачи, Згідно останнього распоряжения ректора, найкраще выкладать за підсумками 2014 року отримає в подарунок до новорічних свят пачку паперу формату А4. Итак, наши номинанты. Дегтярь Надежда Анатольевна. 啊。 Анатольевна, закончились ваши победы на опыте. Выше, сильнее, быстрее сегодня победит я. О, Людмила Ивановна, границы закрыли, международные отношения закончились. Тили-тили, трали-вали, вот и что? Правильно, бумагу проиграли. да, хватит считать. Формула Лагранжа вам не поможет. Будете писать ее на стенах, я выиграю пачку бумаги. Знаете, Надежда Анатольевна, тут такое говорят. Те, кто со студентками в отношениях, бумагу в подарок не дают. Да что за фигня вашим рады вместе, тоже бы не радовалась. Еще я слыхала, что те, кто под раскуду не одеваются, бумагу не получат. Вот вы, например, с вашими там мини-юбками. А что с моей юбкой не так-то? Ой, все, нужна мне ваша бумага. Что у меня дочка красиво поет. Два листочка А4. Yeah. <laughs> Все самому приходится. Антонио назад меня двигает. Постарел я, однако. Пора себе преемника подыскать. По материстей такого. Эй, Герман, сынок, иди-ка сюда. Стиратуру станешь преподавателем. Вот тебе мои напутственные слова. Будь добрым, помогай людям, твори добро, сожги сумку. которые запоролили вай-фай в академии. Отключи кафедру учета от интернета. Спаси Ютуба давно стайла! Герман снов. Возьми себе в охрану бовчика с третьего корпуса. И комендус про кошки. А, а чё их а? Тебя должны уважать и бояться. Ну и напоследок, Герман. Что бы ни случилось, всегда помни слова великого Дона Ректората. Я. мы одна команда. Мы махия. Ну все, это как бы все. Антонио, забирай меня отсюда. Антонио? Не все, конечно. Есть у нас в запасниках еще одна. Шедеврашечка.